AliExpress онлайн-магазин размерами превосходящий Эверест. На AliExpress продается все, что не противоречит законодательству. Цены на любой бюджет. Есть товары, которые можно купить даже за $1. Стоимость доставки по сравнению с ценой товара всегда незначительна или даже нулевая. Скорость доставки довольно высокая. Обычно это 10-15 дней. Любой товар всегда можно вернуть продавцу, и вы получите свои деньги обратно. Любой покупатель в случае недоставки посылки может рассчитывать на полное возмещение затрат. Система отзывов в AliExpress позволяет принять решение насчет, стоит ли связываться с данным продавцом или нет. Еще есть возможность попросить меньшую цену за товар. Это не всегда работает, но всегда можно попробовать. Способы оплаты самые разнообразные. От PayPal до Kiwi и банковских карт. Как заплатить зависит только от вас. Можно воспользоваться кэшбэком и получить часть денег обратно. А потом купить еще что-нибудь полезного и нужного в хозяйстве. Есть в наличии еще и трекинг-сервис. Через него вы сможете отслеживать статус вашей посылки. Есть версия сайта на русском языке. Теперь будет еще проще понять, что вам пытаются продать. Кроме того, всегда можно воспользоваться приложением для телефона. При покупке с приложения иногда бывают дополнительные скидки. А теперь, когда вы узнали, что такое AliExpress, перейдите по ссылке в описании и купите товар с большой скидкой.